«Є свої фанати і буває пізнають на вулицях. Я вже другий рік граю в цій команді. В минулому сезоні не, не вдалося нам зайняти чемпіонство. Зараз все вийшло, ми довго працювали весь рік. Ну, за всю команду, за себе, велике щастя, що ми це зробили. Що ми йшли к цьому весь рік, і ми це зробили. Не таке сладке чемпіонство, якби ми були б грали в фіналі з «Дінамо». Ну і На 50% були якби, можна сказати так задоволені, ну, що нам буде легше. Поняття не мала, причому у нас хороша американка задня приїхала, дівчинка Одеси, Аліса Серемятнікова, хороший задній був. Оля Краєвська теж хороша дівчинка, дуже подобається. Дякую, великий сюрприз. Дякую більше. Вот ну, та атмосфера, которая творилась в стране, да. И большое огромное спасибо нашему президенту Руслану Федоровичу Зревцу э, за то, что сохранил коллектив. Да, как вы видите, у нас никто не уехал, наоборот, было пополнение. И... Ну, честно говоря, не такая сладкая победа. Это медаль, да, финал. Динамо снялось более. Мы понимаем, что Тимскус менее сильный соперник. Причем молодые украинские девчонки и все равно молодцы. Спасибо огромное. Так получилось. Приглашение пришло. Нам прислали календарь. Как бы довольно-таки насыщенный график. Я думаю, будет очень такой... Тяжело скомканный сбор, потому что нужно и отдохнуть, и подготовиться, и всем сыграться, потому что, как я так понимаю, опять все заграничных за границей девчонки играли очень будем, ну как-то тревожный этот год, плюс омоложение состава, как нам говорили. Будем настраиваться, готовиться, отдаваться, там посмотрим. Я рассчитывала, старалась, но я не думала, что мне достанется. Ну, легионерки, как бы, кировоградские, что приехали, тоже нормально сыграли. Я думала, надеялась, но не ждала, что мне дадут. Я очень довольна, что я попала в эту команду. И как бы я здесь начала прогрессировать, и я это заметила, мне очень здесь нравится. Мы надеялись, мы хотели второе место. У нас была задача второе место. А как так сложилось, что вторым мы стали, это хорошо.